Всем привет! Сегодня будем делать подсветку для системного блока. Купил драйвер для RGB ленты. Он идет с радиопультом. Вот. Саму ленту. Ну и еще понадобится переходник с Molex. Вот такой переходник, он идет обычно с видеокартой в комплекте. То есть у драйвера будет откусываться вот эта вот часть, припаиваться сюда переходник для подключения к компьютерному блоку питания. Вот. Еще есть вот такой вот разъемчик, который открывается и закрывается. Вот. Он одевается на свободный конец RGB ленты для подключения ее к контроллеру обычно. Вот, но так как ленты у меня будет две, с одной стороны на ней уже есть такой переходник, а на другой нету, поэтому пришлось купить еще один. Еще понадобится 4 проводка, для того, чтобы немного удлинить шнур питания от ленты. Вот. Припой, плюс и паяльник. Ну вот все, собственно. Ну и устанавливать мы будем подсветку вот сюда. Передняя панель корпуса. Наклеивать ленту будем по периметру. Сразу скажу, что 2 метров ленты мне не хватило, придется потом докупать еще где-то около метра, допаивать. Нужно будет сделать пропил, через который вот так вот выйдут провода. Ну и, собственно, отрезать ленты сколько нужно. В данном случае мне надо будет просто отпаять вот здесь лишнее. Так, собственно, вот я наметил вот здесь место пропила. Вот, собственно, пропил готов. Вот так вот это будет выглядеть. Ну, дальше просто загнем провод. Тем временем паяльник разогрелся, можно отпаять лишнее. Получилось ленту наклеить с небольшим нахлестом. Для того, чтобы не было черных точек подсветки нигде. Ну и передняя часть, собственно, готова. Следующим моментом мы припаяем Molex к выходу драйвера. Для этого я вот откусил от него вот этот вот переходник. Вот. Это место сейчас зачистим. Здесь зачистили. И в комплекте с видеокартой идет вот такой вот переходник. Нам от него нужно будет вот эта вот часть, которую мы тоже можем где-то вот так вот откусить. Вот, ну здесь
3 провода, нам по сути нужен будет только черный и желтый, поэтому коричневый можно убрать. Тут и изнутри можно надавить в определенном месте и легко вытащить провод. Желтый к красному. Ну а черный к черному. Так, ну термоусадку я уже надел. Осталось только термоусадить ее. За неимением газовой горелки буду делать это с помощью паяльника. Собственно, все, термоусадка на месте. Есть контроллер вот с таким вот разъемом. Дальше есть вот такая вот боковая панель корпуса. Это, собственно, ее внутренняя сторона. Вот на нее-то мы и будем наклеивать ленту по периметру. Питание ленты будет подаваться снизу корпуса, как и на передней панели, поэтому начинать будем с нижнего края, который ближе к передней панели. Клеить нужно так, чтобы остался небольшой хвостик, куда мы потом позже подключим вот этот вот коннектор. В этих углах нужно будет спаять обратно соответствующие углы, соответствующие контакты. Нарезал таких небольших кусочков провода для того, чтобы сделать угловые соединения. Ну и сейчас буду паять.
Так, первый угол запаялся. Паяем второй. Кстати, замечаю, что лента местами начинает отклеиваться, поэтому не знаю, может ее придется дополнительно как-то потом фиксировать. Ну, пока попробуем так. Провода спаяны. К этому переходнику припаять более длинные провода для более удобного подключения. Я тут пока подготовил обрезки проводов и сейчас буду припаивать их, удлинять. На данном этапе, в принципе, сейчас можно посмотреть, как эта штука будет работать от контроллера. Собственно, сделать боковую панель и подключить, а потом собрать блок и посмотреть, как это все будет выглядеть в сборе. Сейчас продолжим сборку. Припаять нашу боковую панель к передней, контакты. Вот. И потом можно, в принципе, попробовать собрать корпус, для того, чтобы посмотреть, как это будет выглядеть. Подключил я все провода, все допаял, и все работает. Сейчас начну собирать пока корпус, а как закончу, покажу, как оно будет в сборе. Собрал я корпус. Выглядит это пока вот так. Вот. Все-таки из-за того, что не хватает ленты, вот нижний левый угол получился слишком темным. Послезавтра, наверное, допаяю недостающий кусок ленты, и нужно вставить будет стекло. Ну, собственно, и все. Потом останется собрать сюда компьютер, и сборка готова. Так, ну вот, я закончил корпус. Выглядит он вот так вот. Эффекты там можно переключать. Ну, мне нравится красный. Вроде как неплохо получилось. Собственно, на этом все. Всем пока.